Опа. Красавец! Молодец, он тебя стоит. Красавец кинул прямо в каску. У нас уже не видно. Парни, кто живой, давайте сюда. Давай, мы прикрываем, раз. Переносим постою, пацаны, пошли. Раз, два, три. Красная ракета была. Красная ракета. О! Это вертолет или этот пила? Это был вертолет, а это все-таки была какая-то пила? Эбрид. Отряда выжило 8 человек. Вы говорите, что 10. Ой, ладно, на трассе. Ну сейчас уже до хрена собрал, на самом деле. Это нечего. И по несколько раз уже забегали. Ну окей, вы идите.